Каминные дверцы Mechaniken Pro с усиленной конструктивной рамой и увеличенным поддувом, позволяющим эксплуатацию без дополнительных каналов и притоков воздуха, являются оптимальным и экономически целесообразным решением на большие проемы размерами до 1200 на 1000 мм в одностворчатом исполнении. Оснащенные стеклокерамикой Robox и системой чистое стекло, обеспечивающей долгое время чистоту стеклокерамики, а также в совокупности с минималистичным дизайном премиально дополнит и наполнит ваш камин изыском и обеспечит абсолютную безопасность и уют. Заказы принимаем как по индивидуальным размерам, так и имеем складской остаток по типовым размерам дверец. Пишите в чат размеры и населенный пункт, удобный к получению, и по запросу предоставим именно ваш расчет изготовления и поставки.